100 километрах от Москвы, в паре километров к югу от поселка Судогда, Владимирская область, расположено село Муромцево. В 1880-е годы гусарский полковник, граф Владимир Храповицкий, принадлежавший к старинному белорусскому роду герба Газдава, основал здесь усадьбу, включающую готический дворец с парком и каскадом прудов у главного дома. По преданию, Владимир Храповицкий, путешествуя по Франции в 1880-е годы, был в восторге от средневековых замков. На замечание французов, что в России ничего подобного нет, Храповицкий нашел своеобразный ответ. Он заключил пари, что построит замок. Пригласив через несколько лет французских друзей в свое имение, хозяин продемонстрировал удивленным гостям не просто замок, а готический дворец с парком и каскадом прудов у главного дома. Воплотил в жизнь задуманное московский архитектор Петр Самойлович Бойцов. Ко времени встречи с Владимиром Храповицким он уже спроектировал и построил такие крупные усадебные ансамбли, как Васильевская князя Щербатова, Успенская князя Святополка Четвертинского и княжую Байгору Велиминова. Альянс оказался на редкость удачным. В 1884-1889 годах Бойцов построил в Муромцеве главный дом с каскадом прудов перед ним, конный двор, охотничий домик, не сохранившийся ныне дом управляющего, скотный двор, каретник, деревянные музыкальные и лодочные павильоны, пристань на пруду и водонапорную башню. В 1889-1895 годах по проекту того же архитектора, близ имени Храповицкого, были построены деревянное здание железнодорожной станции Храповицкая, дом станционного смотрителя, станционный лабаз, здание почты с телеграфом, школа, магазин и баня. Однако при строительстве в имении церкви, спроектированной в древнерусском стиле, долго копившееся недовольство друг другом наконец привело к разрыву между заказчиком и архитектором. Поэтому, очевидно, останется неизвестным, кто же спроектировал и построил в 1906 году вторую часть замка, решенную в стиле английской готики. Доставшееся от отца наследство в 21 тысячу десятин земли и талант предпринимателя, коим явно обладал Храповицкий, занимавшийся торговлей лесом, приносили ему доход 200 тысяч рублей в год. Немалая часть этих средств шла на расширение усадьбы. Здесь были прекрасные конюшни с породистыми жеребцами, огромная псарня, птичий двор, о котором родила супруга Храповицкого Елизавета Ивановна, урожденная Чеглокова. Вся послереволюционная история Муромцева сводилась к постепенному и неуклонному упадку. Граф Храповицкий революцию не принял и был вынужден эмигрировать во Францию. То, что стало с имением, ему не привиделось бы и в страшном сне. Первым делом с главной башни Дон Джон сняли фамильный герб – белую лилию. Затем начали рушить комнаты и залы. 11 сентября 1921 года в бывшем имении графа Храповицкого был основан лесной институт. С течением времени поселок продолжал разрастаться, что сопровождалось постепенным сокращением площади парка с 40 гектаров до 8. Очередной переломный момент наступил в 1979 году, когда лесотехникум переехал в новое здание, фактически предрешив судьбу главного усадебного дома. Два последовавших пожара выглядят закономерным продолжением истории. Ныне о белом великолепии усадьбы напоминают лишь открытки с видами Муромцева, выпущенные в начале 20 века. Эмигрировав во Францию, супруги Храповицкие закончили свой жизненный путь на побережье Средневекового моря, в доме для престарелого тихого городка Мантон. Страна, чьи замки стали прообразом усадьбы, дала последний приют ее владельцам, а пара белых лебедей жила на большом усадебном пруду до 1925 года, а потом исчезла, видимо, потеряв надежду на возвращение хозяев. Мы, студентки 421 группы, посетили известный на весь мир и уникальный замок Храповицкого, который удивлял масштабами, архитектурой и величием. Но, увы, величием прошлых лет. Отовсюду сквозит разруха. От понимания того, что здесь было раньше, увиденное удручает. Кулаки сжимаются от бессилия. Очень захотелось стать миллионером и возродить сказку. Многие откликнулись на наш призыв, но, увы, этого недостаточно. Мы и сами не прочь отдать последнее на благое дело. Не прибыли ради, не ради тщеславия, а просто потому, что такие вещи не имеют права умирать. А еще для того, чтобы в сердцах наших будущих детей была гордость за нас и нашу страну.